Друзья и гости моего канала, всех приветствую! Сегодня мы будем готовить вкусные котлеты из куриного мяса с необычной начинкой. Приступаем готовить! Для фарша нам понадобится 4 небольших сырых картошки, пол килограмма куриного мяса и 2 луковицы. Будем перекручивать на мясорубке и подготавливать фарш. Мясо с луком мы перекрутили на мясорубке. Картошку потерли на средней терке. Четыре крупных зубчика чеснока мы потерли на мелкой терке. С картошки нам надо удалить немного лишней влаги. Сильно выжимать не надо. И добавляем в фарш. Солим, и перчим по вкусу. Добавляем чайную ложку горчицы острой, чеснок и два яйца. И будем перемешивать фарш. Фарш уже готов. Приступаем к начинке. Наш маринованный огурчик мы уже порезали тонкими пластинками. Плавленный сыр нарезаем тонкими пластами. Будем формировать котлеты. Руки надо намочить водой. Взять кусочек фарша. По всей ладошке распрямляем положим сырок, огурчик, сверху накрываем фаршем. И вот такая котлетка у нас получилась. Ложим на противень смазанный маслом отправляем котлету в разогретую духовку на 160 градусов до готовности. Котлетки готовились 40 минут. Вы смотрите по своей духовке. Такие котлетки подойдут к любому гарниру, особенно с жареной или вареной картошечкой и с кислым огурчиком. Друзья и гости моего канала, вам понравился рецепт? Поставьте лайк, напишите комментарий. Еще увидимся! Пока-пока.